Сьогодні на своє друге засідання збереться Верховна Рада України восьмого скликання. Нагадаю, на першому новообрані народні депутати вже призначили своїм спікером Володимира Гройсмана, а прем'єр-міністром переобрали Арценія Яценюка. Проте кадрові питання і все, що залишається головною темою та інтригою роботи парламенту. І про це зокрема далі будемо говорити з політологом Віктором Небоженком. Пан Вікторе, вітаю вас у нашій ранковій студії. Ну, давайте напевно розпочнемо з того, ось про ті останні е, новини зі стану Анців напередодні сьогоднішнього засідання, ось блок Петра Порошенка і народний фронт пропонують меру Львова Андрію Садовому зайняти посаду першого віце-прем'єру уряду. Так як ви вважаєте, чи пристане садовий на цю пропозицію і чому вона пролунала саме зараз? Як ви вважаєте? Ну, это, это в общем-то, виноват в хорошем смысле слова сам садовой, потому что он, видимо, не так, у него не такая сильная политическая фантазия, что его, э, его, его партия да. получит так много голосов, и он поэтому поставил себе как порядочный политик в конце списка. А практически, видите, они все прошли, очень удачно, и это хоть и молодая очень политическая сила, но оказалась без лидера. И проблема заключается в том, что очень трудно без лидера быть и Верховной Ради, и и, и имея э, такое количество... Народи депутатів нужна мати якийсь спосіб то способу на іспланітної власть влияють і на Верховну Раду. І поэтому, в общем-то, місто, щоб давати комітети. В общем то большинство предложила садовому, як члекак фракція, котрого входять парламентське большинство, занят пост, в общем-то гройсмана. Ну ось наприклад, садовий він вже заявляв про те, що він мер Львова його це не цікавить. І виходить, так що самопоміч якось так вперто намагаються затягти виконавчу владу. Вона впирається, і така виходить, якась дина ситуація, так і для нашого політикому. Тут, Почему? Да, да. С одной стороны, у нас видите, растет роль, скажем так, энергичных мэров. Так. У нас есть мэр Кличко, ну, согласитесь, боксер, мэр это оригинально. У нас тот же самый Гройсман, маленький, но по-своему ухоженный городок Винница, который породил голову Верховной Рады. Так что теперь Львов. Вот. Так. Это просто растет как бы новое поколение и людей, прежде всего тех, которые активно занимаются местной, местной властью. Это одно. Второе, к сожалению, об этом мало кто будет говорить, любой Уезд, любой, любой отход политика или администратора от административных ресурсов влияет на его бизнес. Так. То есть, грубо говоря, вполне возможно, что садовой и его бизнес-структуры не готовы к отъезду садового сюда, сюда в Киев. Наконец, садовой прекрасно понимает, что должность первого вице-премьера, она во многом очень сложна. Либо ты обладаешь колоссальным влиянием и опытом и связями с Западом. В прямом смысле, потому что ты участвуешь в практически всех переговорах так. по финансированию, АБФ надо знать, когда либо у тебя есть какая-то политическая сила, которую можешь постоянно апеллировать, большой рейтинг в общественности, либо, в общем-то, у тебя мало что получится, и надо рассчитывать только на какую-то временную удачу. И, скорее всего, Садовой решил подождать, посмотреть, насколько это большинство будет держаться и насколько действующий Кабмин будет эффективен. Петр Сергеевич, скажите, ось про децентрализацию перед выборами говорили все партии, они заявляли про это, как про одну из главных реформ, и это действительно так. Но теперь выходит так, что Гройсман втек, до, ну, так, втек да. в спикеры, а Судового доводится как-то так мумулят. Почему вот так вот и это, это проблема, и, и она все равно будет решаться, потому что, знаете, один из факторов, который, в общем-то, вы знаете, из политической плоскости пошел в огневой конфликт и в войну на, на Луганске и Донецке, это было требование федерализации и, в общем-то, все, так. что связано с местным самоуправлением и с децентрализацией. Поэтому мы в любом случае, это первый фактор, мы в любом случае должны решать вопрос децентрализации. Вторая проблема в том, что у нас впервые закончились деньги. Все сначала собиралось в Киеве, а потом распределялось вплоть до маленького городка, вплоть до местного. Э, и поэтому никакое само местное самоуправление не нужно. Была административная вертикаль, были советы и так далее. Нам нужно переходить, в любом случае делать реформу местного самоуправления и э, переходить к децентрализации, для того, чтобы хотя бы местные деньги, местные налоги э, использовались исключительно ответственно местной властью, чтобы она не переносила все проблемы на Киев. Грубо говоря, у центральній власті вже немає денег для того, щоб всі проблеми за всіх. Поэтому ми все одно перейдемо в децентралізацію. Зрозуміло. Давайте зараз подивимося про те, що кажуть люди на вулицях Києва стосовно того, що повинна влада першочергово, які рішення приймати. І потім продовжимо нашу розмову. В країні немає ніяких проблем, окрім проблеми влади. А вона починається з ради. І щоб зрада стала радою. В першу чергу, ілюстрацію. Перше, зняти депутатську неприкосновинність. І не треба думати там нових законів. це все дуль, яка сидить тут, там в Верховній Раді, що та була і що зараз буде, якщо вони не почитають Конституцію, не будуть знати свої права і не зможуть захищати, то гроші на базарний день. Ну, щоб гривня не впала, тому що всім зараз важко. ті тіж, а гривня впала, вся інфляція. Вже, вже ми не можемо дозволити собі того, що могли ще півроку рік назад. Дуже хочеться, щоб люди. Що то, що ми думаємо, щоб це було краще, щоб наші депутати, наша Верховна Рада оправдала ці всі надії. Хочеться, щоб вони сказали, коли буде краще. Чи доживу я до того, нехай буде через рік, через два роки, може, може через півроку ми хоч щось Щось почуємо і стане трохи легше. Ну, извечно нас дуже очень простых решений, хотя не люди. Ну, видите, этот же год был очень тяжелый, мы все находились в напряжении из-за Майдана, а сейчас война, то есть практически целый год страна воевала внутри все и средства массовой информации, общественное мнение и все слои населения, ну кроме олигархов, наверное, все были задействованы в этой острейшем политическом, внутриполитическом конфликте, так. поэтому люди устали. Но и одновременно мы видим, что резко ухудшилась социально экономическая ситуация, и это как бы микшируется, прикрывается войной. Майданом, э, э, жестким давлением того же Путина, России, Но э, действительно, если в ближайшие 3-4 месяца, грубо говоря, к первому весеннему солнышку власть не найдет хотя бы, хотя бы э, если не э, какие-то волшебные средства решения э, проблем, а их не будет, ни западные деньги, ни у нас внутри, потому что экономика в очень тяжелом положении, а, хотя бы для того создания условий для мелкого и среднего бизнеса, чтобы он хотя бы вздохнуть спокойно, то тогда, э, если этого не произойдет, Произойдет, то, грубо говоря, люди перейдут от пожеланий, в общем-то, довольно радикальным методом, потому что вся страна уже практически да. полтора года научилась жестко доказывать власти, что она хочет изменить. Ведь когда мы говорим о Майдане, говорим о третьем Майдане, то мы должны понимать, что это украинское политическое изобретение, оно будет действовать против любой власти, самой народной, самой демократичной или самой ненадежной, может быть внешней, там российской или западной, оно будет, люди будут в любом случае выступать. Пать помостані вже привыкли терпіти, а потім виходити на площу і рішати задачі. Так, так. Ось знаєте, ще дуже зараз багато точиться суперечок щодо залучення провідних фахівців з інших країн до реалізації реформ в Україні. Так і вже навіть виник скандал з цього приводу щодо агенції, які будуть залучені до цієї справи. Так. Як вважаєте, що ми маємо знову якусь таку справу з профанацією ідеї? Ну, это, это то, что мы хорошо делаем. Бюрократизация любой хорошей идеи, экономической, политической или культурной, это всегда так, это мне вся, к сомнению, политизация здесь. Но самое простое, даже если, допустим, мы модельно так представим, что придут какие-то шведские, грузинские, американские, германские специалисты, во-первых, они потребуют шведских, американских и европейских зарплат. И это войдет в конфликт, как получают остальные. Это первое. Второе. Вы знаете, вот сейчас идет война на Востоке, и для того, чтобы украинская армия стала настоящим государственным институтом, э, украинские генералы и полковники должны там победить. Они не, не, не должны приехать германские э, э, генералы, а немецкие полковники. Да. Это все ерунда. То есть, конечно же, дело не в патриотизме, а дело в том, что если мы вырастим собственных менеджеров, способных выходить на кризисные ситуации, то мы вылезем. Ну, я и... читала ваш комментарий, что вы казали, что в новой Раде проблема не в хороших и всях, а в честных людях. Да, да. То есть, на самом деле, когда все говорят, что кто-то там, три срока побывал в Верховной Раде, кто-то два, то они тем самым подчеркивают свою, на самом деле, неквалификацию. Они, они, они высокие. Ну, человек прожил, но это же, это же как раз очень неэффективные и во многом антипатриотичные Верховные Рады, которые, в общем-то, и довели к такому состоянию. Они не выполняли свои функции. Самое главное, действительно, нам хотя бы год продержаться исключительно в режиме ну, самоочищения. И, ну, и, как да, тут правильно замечали наши, э, э, наши выступающие о том, что э, речь идет прежде всего с головы, то есть если администрация президента да. сделает реформу, если Верховная Рада пойдет на какие-то решительные шаги, то всем нам остальным Будем легче будет играть в эту большую игру. все будет действительно политической воля. Будем на этом уже ставить и крапку. Диакон, за цикловой разговор, мне. Спасибо.